Приветствую всех, кто посетил мой канал «Я родом из детства», и тех, кто не пропускает ни одного моего выпуска со дня основания канала, и тех, кто посетил его впервые. Этот канал создан для тех, кому интересно, что читали во времена существования СССР и даже до его создания. Мой канал для взрослых и детей, для учителей и воспитателей, для родителей, бабушек и дедушек. Смотрите, слушайте, ставьте видео на паузу, чтобы рассмотреть более подробно иллюстрации, текст, ведь я в своих коротких видеороликах не могу озвучить весь печатный материал. Угадывайте загадки, шарады, пишите комментарии. Не забывайте ставить лайки под видео, делитесь с друзьями, подпишитесь на канал, если еще не подписаны. Детский журнал «Веселые картинки», год 1964. Да и нет. Хожу я в гости иногда, и это не секрет, что там живет сестренка «да», с упрямым братцем «нет». Малыш упрямится всегда, на все один ответ. И надо бы ответить «да», но он ответит «нет». Чернила пролиты, беда, на стенке пальцев след. Я сделала, краснеет «да», не сделал, хнычет «нет». Шумит горячая вода, зажегся в ванной свет. Хохочет, брызгается, да, грязнули и ходит, нет. Детей зовут, скорей сюда, давно готов обед. На стул садится быстро, да, не хочет супу, нет. Когда вечерняя звезда зажжет в окошке свет, послушно спать ложится, да, капризничает, нет. Но иногда с мальчишкой «нет» случается беда. «Конфетку хочешь?» – спросит дед, и внук ответит «да». А хорошо бы, чтоб всегда, и не из-за конфет, нам отвечал послушно «да», упрямый мальчик «нет». Комар-хвостун. Запечалилась сова, заболела голова, и стучит, и трещит, и в ушах пищит. Где бы доктора найти? К дятлу черному лети. Принимает дятел черный, поднимает нос ученый, доедает свой салат, надевает свой халат. Грудь выстукивает, пульс выслушивает. Где ты вечером была? Что ты ела, что пила? Я летала по лесам, я кружила по кустам, я словила комара, в нем ни пуха, ни пера. А комарик мне звенит, я силен и знаменит, самому слону объявил войну. Слон увидел мой удар, в зоопарк удрал. А комарик говорит, во мне кровь горит, я свалил быка, распорол бока, все до шерсти съел, после песню спел. А комарик мне зудит, я на всех сердит, рыбака поймал, до костей помял, он с пустой сумой убежал домой. А комарик мне орет, меня страх не берет. Я усы закручу, в облака полечу, догоню орла, ощиплю догола. Отпусти меня, сова, глупая голова, а не то тебя, сова, придушу сперва, ощиплю совсем, да без соли съем. Я с крыла валюсь, валюсь, комара боюсь, боюсь. Я нырнула в куст с размаха, так что ветер вдоль пера, и со страха проглотила комара. Дятел щурил черный глаз. Дятел думал целый час и сказал, как солнце село: ты с того, сова, больна, что нечаянно ты съела болтуна и хвостуна. У сынишки хвостуна мама целый день больна, чтобы хвостуна не слушать, потому что заболят ватой уши затыкает старший брат. Хуже гриппа или кори, если хвастают и врут. Хвостунов не любят в школе, в космонавты не берут. В Арктику на целину нет дороги хвостуну. Ты запомни-ка мои слова, ты лети-ка домой, сова, в темный лес, где дубы стоят, напои, накорми совят, пусть сидят они чаще с книжками, пусть не дружат они с хвостунишками. Кончил дятел свой доклад, снял очки и снял халат, и с тех пор от каждой птицы
От Щеглая до Синицы на болото и веры убегают комары. Детский журнал «Барвинок», год 1957. Шапка. Хороший мальчик Юра. Ему только 6 лет, а он уже знает все буквы, умеет считать почти до 100. Юра без напоминания моет руки перед едой и чистит на ночь зубы. Только с одним у него плохо. Не следит мальчик за своей одеждой. Придет, например, с улицы, разденется, а пальто, варежки, сапоги, шапку бросит куда попало. То на диван швырнет, то на кровать, то на лежанку, то на стул. А когда нужно ему идти гулять, приходится по всем комнатам разыскивать одежду. Это Юре не нравится, и он сердито кричит: «Где мои сапожки? Где мои варежки? Где моя шапка?» «Вот видишь, сколько раз я тебе говорила, вешай все на вешалку, а сапоги ставь возле дверей, тогда не будешь искать», — упрекала его мама. И тоже принималась разыскивать Юрины вещи. Юра обещал делать так, как говорила мама, но очень скоро забывал свое обещание. И вдруг вот что случилось. Однажды зимним утром Юра одевался и, как всегда, искал свою шапку. Искал долго, но так и не нашел ее. «Мама, где моя шапка?» – пробормотал Юра, опустив голову. «А куда ты ее положил вчера вечером?» – спросила мама. Она стояла у стола, чистила картошку и даже не взглянула на Юру. «Кажется, сюда, на диван», – не совсем уверенно ответил Юра. «Ну там и поищи». «Так ее здесь нету». «Значит, ты ее не туда положил». Юра думал, что мама бросит чистить картошку и начнет искать шапку, но мама продолжала заниматься своим делом и ни разу даже не взглянула на сына. Мальчик подошел к окну, протер пальцем замерзшее стекло и посмотрел на улицу. Там дети играли в какую-то веселую и, наверное, интересную игру. Несколько раз они подбегали к окну и звали: «Юра, Юра!» Никогда еще Юре так не хотелось на улицу, как сейчас. И снова он стал искать шапку по всем углам, заглядывал даже в ведра, в духовку, в плиту. Но каким образом там могла очутиться шапка? Юра сел на стул, и на глазах у него заблестели слезы. «Ну что ж, если шапки нет, так давай я тебе надену мой платок и иди гуляй», — предложила мама. «Платок?» — испуганно спросил Юра. «Чтоб меня девчонкой дразнили?» «Ничего не поделаешь, или платком закутайся, или дома сиди». «Хорошо», — всхлипывая, согласился Юра. Мама закутала Юру платком и подвела к зеркалу. «Ой, нет, нет, не пойду!» – захлебываясь от слез, закричал Юра. Целый день мальчик сидел дома и плакал, а ночью долго не мог уснуть. Все думал, как ему теперь жить без шапки. Однако утром шапка нашлась. Она валялась на лежанке, а на ней спал большой серый кот Мурлыка. С тех пор Мурлыке больше не удавалось спать на Юриной шапке. Юра всегда вешал ее на место, и пальто не искал больше, и варежки, а сапожки ставил возле дверей. Про белого мишку. На севере далеком, среди снегов и льдин, полярный белый мишка хозяйничал один. Ловил он рыбу лапой, в торосах ночевал, ходил к гагарам в гости, с моржами воевал. Однажды на охоту спокойно мишка шел, и вдруг ему навстречу огромный ледокол. Понравился зверина веселым морякам, и в клетке очутился, а как, не помнит сам. 12 долгих суток вокруг была вода, везли медведя люди, и он не знал куда. Его кормили семгой, давали рыбий жир, и вскоре подружился с командой пассажир. Но вот леса и горы увидел вдруг медведь, на берег незнакомый он принялся реветь. В порту была разгрузка, и длинная стрела с кормы большую клетку, как перышко, сняла. А ночью быстрый поезд на юг ее повез. Дремал медведь в вагоне под песенку колес. В тайге на полустанке ждал зверя самолет. И вот полярный житель отправился в полет. К концу дороги длинной был Мишка очень рад. Приехал он зеленый, тенистый, за осад. В прохладном павильоне полярник поселен.
Корзину свежей рыбы съедает сутки он. В бассейне любит плавать, на камушках сидеть. Ребята, приходите на Мишку поглядеть. Журнал «Светлячок», год 1903. Бал у светлячка. Жил-был однажды скромный светлячок. В глуши лесной, в траве густой, шелковой, трудился он в тиши без устали, как мог, другим помочь всегда готовый. И каждый вечер он фонарик зажигал и освещал блуждающим дорогу. Бежала мышь, полз жук, кузнечик ли шагал, всем помогал светляк охотно понемногу. И, наконец, светляк устроил как-то бал, и собрались к нему со всей округи гости. Всяк о хозяине по-свойски рассуждал, кто так спроста, а кто со злости. Бал был хорош, 140 светлячков, как лампами травинки унизали. Оркестр играть без устали готов, и до упаду гости танцевали. Но мышь ворчала так: была я у людей, так лампы там куда светлее. «Ну а луна?» — воскликнул хор червей. «А солнце?» — бабочка шепнула посмелее. И огорчился бедный светлячок, все только слыша осуждения, и долго одолеть тоски своей не мог, и стал роптать, что мало в нем уменья. «Позвольте, жук-рогач угрюмо проворчал, раз темной ночью он помог найти дорожку». «Да-да», — кузнечик прошептал, когда я вывихнул себе однажды ножку и брошенный во тьме лежал, светляк мне осветил росинку надо мною». Светляк сидел вдали и слушал, и молчал, охваченный глубокою тоскою. Но с той поры в кустах он зажигал по-прежнему фонарик аккуратно, и мыслей горестных не знал. Он знал, что помогать другим приятно. Он признавал свой слабый огонек, бессилие свое с светилами в сравнении, но знал, что кое-кому светил он все же впрок, что хоть кому-нибудь он в малости помог, и видел счастье в том свое и утешение. Потешная страничка. Хитрая мышь. Налокались молока 3 котенка в волю. Мышь ползет из уголка за своей долей. Как котята завопят, к плошке скок с размаху. Только черепки звенят, брызги в сторону летят. То-то мышке страху. На метелку взобралась мышь и прыг в кошелку. А оттуда пробралась в норку втихомолку. 3 котенка ворошат торопливо сено и досадливо урчат. Тут ты непременно. Дразнит мышь их между тем. Вы же одни немножко, вы боялись, я все съем, сами вы теперь ни с чем, и разбита плошка. Журнал «Костер», год 1939. Радуга ночью. Всем случалось видеть дневную радугу, а вот ночная радуга – одно из интереснейших и редких явлений природы, может вызвать не только удивление, но, пожалуй, в первый момент и полное недоумение. Я видел такую радугу на Кавказе в 1920 году. Случилось это так. Мы с отцом отправились к Эльбрусу на двухколесной повозке «Арбе», запряженной парой быков. Был ясный солнечный день, жара стояла невыносимая, но вскоре погода стала меняться, и к вечеру весь горизонт затянуло тучей. Вдруг где-то вдалеке послышался грозный шум, напоминавший топот 1000 лошадиных копыт. Шум приближался, и вот уже крупные градины стали больно ударять по голове, лицу и рукам. Я быстро закутался с головой в бурку и забрался под арбу. Град продолжался часа 2. Все это время мне пришлось просидеть, согнувшись под арбой. Несмотря на то, что был уже конец мая, холод стоял невыносимый. Мы сидели укутанные бурками, прижавшись друг к другу. Мерно покачивалась по ухабистой дороге арба, и тишину ночи нарушало только поскрипывание колес да возгласы возницы, понукавшего быков. В сплошной пелене туч образовались между тем окна чистого неба. В одну из них выглянула полная луна. Повсюду вокруг расстилалось белое от усыпавших его градин поле.
Я взглянул наверх и замер от удивления. Через все небо перекинулась полукругом радуга, точно такая же, какая бывает после дождя днем, только более бледная. Это была ночная радуга. Ее причиной является не солнечный, а лунный свет, преломляющийся в мельчайших капельках воды и кристалликах льда, которые образуют облака. Помощь в чтении. Один из оптиков так дело изучил, что славу за очки и стекла получил. Все близорукие бегут к нему гурьбой. Здесь помощь в чтении найдет себе любой. Всем хочется иметь очки, хотя бы по паре. Но вот однажды в лавку входит парень. «Прошу помочь». «Очки? Ну да, совсем беда. Вот, лучше не найти нигде и никогда. Возьмите книгу, ну хоть эту, да пересядьте ближе к свету. Что, хорошо?» «Совсем не подошли. Вы посильнее бы мне нашли». «Отлично, мы тогда попробуем вот те. В них видно даже в темноте. Ну как?» «Не лучше и не хуже». «Тогда, я думаю, вот эти вам послужат». «Нет». «Эти?» «Тоже нет». Тут оптик крикнул вдруг: «А вы умеете читать, любезный друг?» Тот возразил ему в недоумении: «Да если б я умел, зачем мне помощь в чтении?» Задачи. Рыбаки и судаки. 6 рыбаков съели 6 судаков за 6 дней. За сколько дней 100 рыбаков съедят 100 судаков? Где ошибка? Можно доказать, что школьники и преподаватели целый год ровно ничего не делают. Ночью не занимаются, следовательно, половина всего количества суток отпадает, остается учебных 183 дня. В большинстве школ занимаются только до полудня, получаем, значит, 92 учебных дня, но в году 60 выходных дней, следовательно, остается на учебу 32 дня, но каникулы занимают больше 2 месяцев, значит, на учебу времени совсем не остается. Сколько лошадей заказал король Фридрих? Существует анекдот о почтмейстере, которого кто-то спросил, сколько лошадей заказал король Фридрих на почтовой станции. Он ответил: половина заказанных лошадей и еще половина нужны самому королю, половина остатка и еще половина нужны министру, и половина остального количества и еще половина нужны слугам. Остающаяся одна лошадь осталась форейтеру. Завтрак веселого человека. Один веселый человек зашел в кафе и заказал себе 2 порции сосисок. Ему их подали. Не начав их кушать, он попросил кофе с пирожным. Когда ему принесли кофе и пирожные, он возвратил нетронутые сосиски назад. Скушав пирожные и выпив кофе, он собрался уходить. Его остановили у дверей и потребовали плату. Он возмутился. За что, собственно, он должен платить? Ему говорят: за кофе и пирожное. Но ведь он вместо них вернул сосиски, которые стоят ровно столько же, сколько кофе с пирожным. Может быть, с него хотят получить плату за сосиски, но ведь он их не ел. За что же с него требуют плату? 2 отца и 2 сына. 2 отца и 2 сына разделили между собой поровну 90 рублей. Причем каждый получил по 30 рублей. Как это они сделали? Задача о шляпе. В шляпный магазин вошел покупатель и попросил шляпу за 60 рублей. При уплате он подал 100-рублевую бумажку. В кассе магазина не нашлось сдачи. Пришлось разменять их в соседнем магазине. Вскоре после ухода покупателя прибегают из соседнего магазина и заявляют, что 100-рублевая бумажка оказалась фальшивой. Пришлось вместо фальшивых денег выдать из кассы 100 рублей. Сколько всего потерял при этом магазин? Обед 3 друзей. 3 друга заказали себе на обед блины, но обедать им пришлось в разное время. Сначала пришел один и съел 3-ю часть всех блинов. Потом явился второй и, не зная, что один уже пообедал, съел тоже 3-ю часть. Затем пришел третий и тоже съел 3-ю часть. Встретившись на улице и вернувшись назад вместе, они узнали, что осталось еще 8 блинов. Как надо разделить между ними оставшиеся блины, чтобы в результате все съели поровну?